Мы всегда благодарны тем людям, которые нас помнят, любят и нам помогают. И мы, не жалея сил и здоровья, будем всегда отдавать свою жизнь за демократию, за любовь, за объединение, за дружбу всей Украины. И не только НАТО, а и везде, где бы мы ни были, мы всегда за единую Украину за единый украинский народ. Я могу одно сказать, что у меня и дед, и прадед воевали. И, по-моему, у каждого из, в нашей стране родственники воевали. Сейчас мы воюем. Тогда деды и прадеды воевали за родину, но ну, мы тоже воюем за свою родину, за свою землю. И у всех из нас тоже желание и мечта так само победить над врагом. Ну, сегодня я вот с удовольствием вручила, нашла вот такого деда, которому вручила татичку, сказала большое спасибо за вашу жизнь, за вашу э, память, за то, что вы есть. Я пошла, мне было около 17 шестнадцать с половиной. Север-Кавказский фронт. Все время была в боях, много раненых спасла. И таким образом и освобождала всю Украину и Киев. Ну, всю эту Белоруссию. Прибалтику, Польшу, дошли до Бердина. освободили, то есть там выдрузили знамя, а я в это время присутствовала, была в кабинете ветера. А вторую половину дня поехали разминировать Прагу. Кові оркестри вони завжди в тонусі, тому вони постійно в творчому такому пошуку да постійно працюють над репертуаром, в основному українського, але є композиції, які саме під час Другої світової війни які були, використовувалися.